Добрый день, друзья! Меня зовут Елена. Добро пожаловать на мой канал «Грани вкусов жизни». Сегодня поделюсь с вами рецептом макового бисквита. И на его основе мы приготовим детский торт с персиками. Первое, что нам нужно сделать для приготовления бисквита, это включить нашу духовку, чтобы пока мы готовим бисквит, духовка нагрелась. Духовку включаем на 180 градусов. И перед приготовлением бисквита мы готовим форму для выпечки. Как приготовить форму для выпечки? Пожалуйста, посмотрите под видео. У нас уже на канале есть видео подробного приготовления формы. Сейчас появится ссылочка вверху экрана, и обязательно эту ссылку оставлю под видео. Там очень подробно рассказано, как это сделать. Для бисквита мы используем следующие продукты. Яйца. Я всегда пользуюсь яйцами категории отборная. Растительное масло без запаха. Разрыхлитель. Мука. Мука высшей категории, самая тонкая. Сахар. Молоко, ванилин и мак. Для приготовления бисквита всегда используются продукты комнатной температуры. Но в этом рецепте у нас молоко будет горячим. То есть кипятить молоко не надо, оно должно быть просто хорошо горячим. Разогрейте его в микроволновке порядка 20 секунд. Разрыхлитель и ванилин сразу добавляем в муку и перемешиваем. Разрыхлитель добавляем сразу. И ванилин. И приступаем к изготовлению бисквита. В чашу, в которой будем взбивать тесто, выливаем яйца. И растительное масло. Начинаем взбивать на низких оборотах миксера. Объединяем яйца и масло. После этого в 2, 3, 4 приема всыпаем сахар. И после каждого засыпания сахара обязательно хорошо пробиваем миксером уже на высоких оборотах. Смесь увеличивается в объеме в 2 раза, получается примерно густоты сметаны, и занимает это минут 5. Вливаем горячее молоко. И смешиваем на низких оборотах миксера. Перемешиваем до полного растворения сахара. После полного растворения сахара
вводим муку в 2-3 приема. Мне удобно сразу просеивать в чашу муку. Я делаю вот так. Меняем насадки миксера. И на самых низких оборотах вмешиваем муку в яично-сахарную смесь. Добиваемся однородности теста, чтобы не осталось комочков муки. И вводим мак. Рецепт будет написан под видео. Там внимательно посмотрите, какое количество каких ингредиентов мы используем. И опять на низких оборотах смешиваем мак с тестом. Форма 18 сантиметров. И сразу выливаем тесто в заранее подготовленную форму. Ставим в заранее разогретую духовку для выпечки. Время выпечки 45 минут. При выпечке бисквита духовку открывать нельзя, он у вас сразу осядет. Можно открывать только через 30-35 минут. Но мы и этого делать не будем. Откроем ее через 45 минут, когда бисквит будет готов. Проверяем торт на сухую шпажку. Прокалываем. Шпажка сухая или деревянная палочка. Бисквит готов. Вынимаем бисквит из духовки. Вынимаем бисквит из формы. Снимаем кольцо, оно очень горячее, поэтому работаем в силиконовых перчатках. Проводим спатулой по пергаментной бумаге, но торт не прилип, бисквит не прилип. Снимаем пергаментную бумагу и переворачиваем бисквит на решетку. Снимаем нижний слой пергаментной бумаги и даем постоять бисквиту 20-25 минут. Он должен немного остыть на решетке. Через 20-25 минут переворачиваем бисквит. Даем постоять ему еще 2-3 минуты и упаковываем или в пищевую пленку, или в новый полиэтиленовый пакет. Но перед этим хочу вам показать, какой высоты у нас получился бисквит. Бисквит получился
6,5 сантиметров. Абсолютно ровный. Или упаковываем в пищевую пленку. Но мне больше нравится новый полиэтиленовый пакет. Бисквит еще теплый, но не горячий. Мы должны плотно его упаковать. И положить в холодильник минимум на 3 часа, а лучше часов на 12. Бисквит созревает, дать ему возможность созреть. Тогда он получается в торте значительно вкуснее. Для начинки торта используем консервированные персики, порезанные кусочками. Разрезаем бисквит струной на 3 коржа одинаковой высоты. Для приготовления крема понадобится сахарная пудра, сливки жирностью 33% и сливочный сыр. В магазинах достаточно большой выбор сливочных сыров, можно купить любой. Сливки и сыр должны быть хорошо охлажденными. В чашу выкладываем сыр и сахарную пудру. И наливаем половину сливок. Смешиваем на низких оборотах миксера до объединения. И вливаем вторую половину сливок. Взбиваем на высоких оборотах миксера до состояния крема. Готовим кондитерский мешок для крема. Используем любую насадку. Помещаем мешок в высокий стакан и выкладываем в него крем. Приступаем к сборке торта. Торт удобно собирать в разъемном кольце. Внутри кольца прокладываем кондитерскую пленку. По краю коржа делаем бортик из крема. В центр кладем половину персиков. Покрываем их кремом. Накрываем вторым коржом и хорошо его прижимаем. Продолжаем сборку торта. Кладем третий корж. Опять хорошо прижимаем и выравниваем торт. Затягиваем пленкой в контакт. Ставим в холодильник для пропитки и стабилизации торта минимум на 3 часа, а лучше часов на 8. Для покрытия торта делаем крем-чиз. Используем сливочное масло 82,5%, обязательно комнатной температуры, сахарную пудру и сливочный сыр. Перед взбиванием крема сливочный сыр должен постоять 10 минут при комнатной температуре. Масло и пудру взбиваем в плотный белый крем. Добавляем сыр частями в 2-3 приема. Меняем насадки миксера и на самых маленьких оборотах смешиваем до объединения. Ни в коем случае не взбиваем.
Небольшую часть крема оставляем для окрашивания и декорирования торта. Остальной крем выкладываем в кондитерский мешок с плоской насадкой. Достаем торт из холодильника, снимаем кольцо и кондитерскую пленку. Наносим по кругу крем на торт. Выравниваем кондитерским шпателем. В оставленный крем добавляем пищевой водорастворимый краситель. 2-3 капли. Вымешиваем до однородного цвета. Наносим на торт небольшими мазками в любом порядке. Проводим по ним кондитерским шпателем. Также делаем на верхней части торта. Оставшимся кремом наполняем вафельный рожок и украшаем торт. Ваша фантазия по украшению торта может быть безграничной. Конфеты, фрукты, ягоды, печенье – все может быть использовано для украшения детского торта. Торт полностью готов. Вес такого торта получился 2 килограмма. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, задавайте вопросы. Я с удовольствием на них отвечу. До новых встреч, друзья!